Против нас э, началась целенаправленная кампания по дискредитации общественных лидеров. Э, это при том, что ну, хочу сказать, что мы же не, не, не депутаты, не, не, не какие-то чиновники, э, чужого, ч, казну, не, казну не разворовывали и так далее. Но при этом на нас это идет целенаправленная кампания. Прежде всего, заказчиком этой кампании выступает Владислав Трошенко. Э, конкретно проходит это все через. Э, канал Детинец. Мы это все видели, например, как явно, явно заказные показывают ролики, в которых называют нас псевдоактивистами и так далее. То есть, кто был, когда мы начинали пикет постоянный в городском, совете, видели, как журналисты их явно вели неэтическое поведение. То есть, вместо того, чтобы показывать какую-то объективность, Хотя бы, хотя бы делать вид этой объективности, то явно, явно была цель как-то скомпрометировать и дискредитировать наше движение. То есть еще, еще одно как бы апогеем всего этого является то, что вчера на, некой, на интернет-изданиях, таких как From, From UI и Name, появилась очень интересная статья, в которой, которая, называется Сепаратистский реванш коммунистов в Чернигове, где появилась вот такая вот Черниговская республика. Значит, в которой рассказывают, что мы тут э, коммунисты, сепаратисты и так далее. Но самое интересное, это то, что вычислили IP, с которого пришли э, вот эти объявления. Так вы знаете, где находится этот IP? Вот IP, IP номер, э, пожалуйста, можете записать, если кому интересно, можете проверить. 46.149.84.114 Этот номер находится в телеканале Детинец и принадлежит э, Александру Ломаке. Вот такая вот информация, то есть... Сейчас у нас на лицо, как видите, реальный сепаратистский сговор, но только уже с другой стороны. Со стороны э, Владислава Трошенко э, и Александра Соколова. Потому что, обратно-таки, вспомним, что тот же Соколов, например, э, год назад поздравлял и, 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 Псковск, и жителей Пскова с Днем города, значит, это Псковская дивизия и так далее. А сам, а сам господин Атрошенко, вспомним, как голосовал за, э, за законы диктаторские, да, значит, как не хотел признавать Россию агрессором. То есть сейчас на лицо у нас действительно э, сговор с целью того, чтобы э, реванш регионалов и, ну, то есть сейчас вот такая ситуация происходит. Дальше еще хочу сказать в отношении того, что еще пытаются у нас сказать, что э, вот этих ребят, которые, э, которые, ну, вы все видели, которые участвовали с нами это действительно активисты народного контроля. Э, это ребята, которые с первых дней были на Майдане которые принимали на себя а, серьезный, серьезный удар и защищали людей. И когда была в вот, Чернигове штурм администрации, они тоже за, за, стояли там первых ряда. А, более того, хочу сказать, например, вот, там в отношении там, Игоря Петрова, да, что это все на самом деле неправда, в отношении того, что по Криминал. нему были э, значит, криминальные дела возбуждены, в отношении вымогательства, это все неправда. Это они, очевидно, взяли какого-то другого товарища более того я хочу сказать например тот же Игорь Петров он э, действительно активист который который все время все время был на майдане он активный волонтер активно помогает участникам АТО, то есть люди люди действительно занимаются этим постоянно но не пиарятся на этом не рассказывают и не ходят они просто просто помогают людям это действительно активисты народного а что вы, а что вы хотели основной актив должен быть молодые люди правильно они а они а бабушки Конечно, пенсионеры, которые нас поддерживают, это все очень, это все очень хорошо, потому что, но они же не, не, не смогут постоянно э, заниматься. И, и это, ну, у нас же не Россия, не Путин, который заявлял, что у нас вначале пойдут женщины и дети, а потом пойдут э, солдаты. Да, у нас у нас ситуация другая. У нас ну, прежде всего э, вначале идут за защитники наши, которые активисты народного контроля, и только они берут первый удар на себя, а потом потом идут бабушки. Если бы не было этих э, товарищей то вообще неизвестно, неизвестно, что было бы завтра.